Как избавиться от рубцов? В действительности никак. Потому что рубцовая ткань ⁇ это образование ткани, которое замещает повреждения на человеческой коже и мягких тканях. Но мы можем сделать рубец практически невидимый, незаметный, камуфлировать его, либо сделать его по линиям, складочкам, когда он будет практически незаметен для профилактики того, чтобы после наших операций рубцы были незаметны, мы используем некоторые хирургические приемы, то есть определенные разрезы в определенных местах, в определенных зонах, которые не визуализируются. Используем специальные шовные материалы, которые не вызывают воспаления в тканях, и поэтому рубцовая ткань практически незаметна. Так выглядят рубцы. Сколько у нас прошло, напомните? Три с половиной месяца. Три с половиной месяца после подтяжки груди. Часто наши пациенты спрашивают, как будет выглядеть рубец. Очень боятся. Ну, бояться рубцов не стоит. Выглядят в виде тонкой ниточки. Совершенно незаметные. Также следует отметить, что мы работаем с тканями, чтобы не было натяжения. Если возникает большое натяжение, соответственно, это будет широкий, некрасивый, красный иногда, возвышающийся над уровнем кожу, рубец, который называется гипертрофический. Или наиболее неблагоприятная степень ⁇ это килоидный рубец. Что мы можем сделать? Во-первых, если это... Рубец возник вследствие наших манипуляций, то есть мы проводили операцию. Мы работаем с тканями максимально деликатно, что поскольку любое травматическое воздействие пинцетом зажимом на ткани вызывает отек, отек вызывает застой, за счет застоя лимфы в этом месте собираются, скажем, коневые факторы роста, стимулирующие образование коллагена и рубцовой ткани. Поэтому первое это мы работаем очень щадяще с тканями. Второе, как я уже говорил, это использование самых современных атоматических шовных материалов, применение в периоде реабилитации специальных пластырей и методом ухода за рубцовой тканью. И если соблюдается со стороны пациента подход к уходу за раной, выполняются все наши рекомендации, мы получаем очень хороший, стойкий косметический результат. Однако бывают рубцы, которые возникли не по нашей вине. Посттравматические, постожоговые рубцы. Что мы можем делать? Как мы можем помочь данным пациентам? Сейчас в нашем арсенале довольно много методов. Это включая современное лазерное оборудование, которое мы успешно работаем для шлифовки рубца, методы регенерационной медицины, использование обогащенной тромбоцитами плазмы и липофилинга. А также наши старые методы – это иссечение рубцов, когда ввиду каких-то причин рана заживала или с воспалением, или была плохо сопоставлена, либо была открытая после повреждения. Мы иссекаем, работаем максимально деликатно с тканями, сопоставляем иссеченные края раны, без натяжения сопоставляем и получаем хороший рубец. Также возможна комбинация всех этих методов. Иногда мы используем лазерную шлифовку введением обогащенной тромбоцитами плазмы. Поскольку лазер действует в виде множественных точечных повреждений на рубцовую ткань, благодаря чему идет сокращение рубцовой ткани, а факторы, находящиеся в плазме, фактор роста, который стимулирует тромбоциты, выбрасывает очень много благоприятных факторов роста, которые способствуют развитию нормальной, а не патологической рубцовой ткани. И после чего мы получаем более эстетичные виды рубцов. Хотя при данной методике за один сеанс невозможно получить хороший эффект, это минус всех этих методов, в отличие от хирургического, что нам приходится делать несколько этапов с периодами от двух недель до двух месяцев. И, конечно же, такой распространенный метод, как липофилинг, который, скажем так, убивает двух зайцев. Во-первых, если есть дефект мягких тканей, мы вводим жировую ткань, которая сама собой заполняет и приживается дефект или полость а находящиеся стволовые клетки, которые всегда есть в жировой ткани, они стимулируют процесс неоколлагенеза, появляются молодые коллагеновые волокна, и кожа становится более эластической и упругой. Если у вас есть такая проблема, как рубцы на коже, на коже лица, обращайтесь, подберем метод лечения, который будет подходящим для вас. Всегда будем рады помочь вам.